Дорогие друзья, наши земляки, арчане, жители Восточного Оренбуржа, южноуральцы, все, кто смотрит нашу теплую домашнюю душевную телепередачу «Встреча у камина», здравствуйте! И здравствуйте, наш гость Андрей Валерьевич Носов. Правильно я вас назвала? Да, правильно. Правильно. Но уж если вы говорите место работы, звание, регалии, то понадобится, наверное, даже какая-то подсказка. Но, тем не менее, я попытаюсь. Психиатр, правильно? Психиатр. Психотерапевт, правильно? Правильно. Судебно-медицинский эксперт? Судебно-психиатрический эксперт. Судебно-психиатрический эксперт областной психиатрической больницы, которая находится в нашем городе, правильно? Правильно. Все. Ну вот, дорогие телезрители, мы с вами познакомились. Не так часто у нас в гостях медики, особенно такой направленности. Но пережив с вами суровый 2020 год, наверное, мы не раз вспоминали о том, что иногда нам может понадобиться. Но почему-то только иногда. Но мы же не в Америке живем, поэтому мы боимся обращаться к врачам такого профиля. Итак, что нужно для того, чтобы стать психотерапевтом, кроме желания? Психотерапевтом стать не так сложно. Для этого нужно всего лишь окончить медицинский институт. Сколько лет? 6 лет. Так. 2 года закончить интернатуру или ординатуру. Это 8 лет. На врача-психиатра. И дополнительно пройти переподготовку в течение 4 месяцев на врача-психотерапевта. И вот вы врач-психотерапевт. Итак, 10 лет жизни вы должны отдать подготовке этой профессии. И когда мне говорят, что у меня 2, 3, 4 высших образования, я говорю, идите в мединститут. Вам там скажут, сколько лет готовят докторов. Сколько лет практически, да, мы с вами посчитали. 6, 2, 1 и еще там около 10 лет. Но вы довольны своей профессией? Да, конечно. Довольны своей профессией. А, в общем-то, в чем она заключается? В оказании, это понятно слово, психиатрической помощи, да? Наверное, это все-таки что-то глубже еще. Врач-психиатр и врач-психотерапевт в первую очередь врачи. И мы занимаемся тем же самым, что и обычные врачи. Терапевты, кардиологи, неврологи, врачи других специальностей занимаются тем, что охраняют здоровье граждан. Мы занимаемся тем же самым и иногда даже успешно. А приставочка к врачу-психиатр, она лишь объясняет наш профиль, то есть душевное здоровье. Вот чего нам так и не хватает. Все вроде у нас есть, а когда приходишь к возрасту определенному, да, к заключительному этапу жизни, оказывается, душевного здоровья, ни физического, ни душевного уже и не осталось. Могу даже предположить, почему. Почему? Генетически так сложилось у людей, генетическая память, что врачи-психиатры – это карательные органы, так. Это люди, которые хотят у людей что-то отнять, свободу или здоровья, свободу ли воли, свободу просто обычную. Передвижение. Да. Угу. Так действительно было. И к психически больным относились раньше, самое раньше, как к одержимым, как ведьмам, жгли на кострах. Позже стали помещать специализированные лечебницы, которые, по сути, были тюрьмами. Но настал момент, когда сняли цепи с наших пациентов и начали заниматься их лечением. Однако и даже в новой истории психиатрии пользовались для того, чтобы ограничить людей. Вспомнить ужасные годы Второй мировой войны, когда фашисты под корень, занимаясь евгеникой, уничтожали психически нездоровых граждан. Можно также вспомнить советские годы, когда психиатрии пользовались для того, чтобы признать
человека нездоровым. Недееспособным, да, наверное? Дело в том, что эти времена уже давным-давно прошли. Да. А генетическая память, она у людей, скорее всего, осталась. И это называется стигматизацией. И люди готовы себя признать соматически нездоровыми и сказать, что у них больное сердце, и не готовы сказать, что у них болит душа. Поэтому, прежде чем обратятся к психиатру или к психотерапевту, они проделывают длительный, тернистый путь, связанный также с финансовыми затратами, МРТ, КТ, вплоть до сканирования тела полностью, поездки в различные центры, где они оставляют массу средств, времени. Как правило, лишаются работы, некоторые семьи, и потом они обращаются уже как к последней инстанции. Но это в части случаев, это не всегда так. Но иногда приходит именно после этого длительного тернистого пути. Человек может напрямую к вам обратиться или по направлению своего лечащего терапевта или участкового, или так же, как, или он напрямую может обратиться? Так же, как и к врачам других специальностей. Прийти в поликлинику, которая находится на Крупской 1А, и сказать: мне необходима помощь. Объем этой помощи по его согласию будет определен совместно с врачом, психиатром. Не врач-психиатр будет определять объем помощи, а врач-психиатр совместно со своим, или будущим, или настоящим пациентом. А какие признаки должны насторожить каждого из нас, что нам действительно иногда, очень часто нужна помощь психотерапевта? Мы самим себе это же боимся сказать. Боимся. Какие признаки, может быть, перечислите их, должны насторожить каждого из нас? Мы сейчас говорили о пути в профессию, и нас этим признаком учат минимум 8 лет. Так. Их поместить в короткую монолекцию практически невозможно. Но есть маркеры, так называемые расстройства. Как правило, это вегетативные функции. Это нарушение сна, нарушение аппетита. Нарушение сна, нарушение аппетита. И плюс признаки, которые увидит любой маломальски близкий человек. Это подавленность. Депрессия, как говорят, да? Депрессия – это слово такое очень страшное. Это является синдромом, который включает в себя, кроме плохого настроения, еще очень много. Поэтому и распиаренное слово «депрессия» я бы здоровым людям порекомендовал употреблять как можно реже. Понятно. У человека может быть плохое настроение. Человек, который жалуется на депрессию, скорее всего, пройдет более длительный путь. Потому что мы, врачи, подразумеваем под слово депрессия симптомы комплекс, синдром. А человек, который обратился за помощью или хочет обратиться за помощью под этим словом, подразумевает несколько другое. То, что он прочитал в интернете, что ему сказала соседка с 3-го подъезда, а у моей снохи такое было, ей поставили диагноз депрессия. Поэтому лучше говорить то, что беспокоит. Депрессия не может беспокоить. А раздражительность? Безусловно. Тоже. Все эмоции, которые человеку мешают нормально функционировать, в семье, на работе, с друзьями, являются признаками нездоровья. Я не буду говорить болезней, потому что есть болезни, а есть расстройства. Это как гитара. Гитару, если сломаешь, это болезнь. Понятно. Ее клей, она будет выглядеть как новая, звучать уже не будет. А расстроенную гитару, как и расстроенного человека, можно настроить так, как она будет идентичная гитаре, которая была перед расстройством. А тогда чем отличается работа врача, тут назначает, наверное, лекарства, психотерапевта от общения с батюшками? Некоторые скажут, раз у меня признаки какого-то расстройства, не лучше ли мне обратиться в храм, так сказать? Или храм – это помощь, подспорье, или это все-таки
Мы занимаемся одним и тем же делом, по сути. Да. Только заходим с разных сторон к пониманию психического здоровья, да и просто здоровья в целом. И батюшка, если он человек, а прежде всего он человек, так же, как и врач, он скажет: сын мой или дочь моя, здесь мои полномочия заканчиваются. Так же, как и церковь занимается душой, душой занимаемся мы. У нас только разные инструменты, разные подходы. При некоторых ситуациях жизненных может помочь и вера. Но все-таки, если мы говорим о здоровье, а не о каких-то церковных догматах, канонах, то здесь лучше обращаться к врачу напрямую. Но обращение в церковь лишним, я не видел, чтобы когда-нибудь было. Потому как, повторюсь, что батюшка может скоординировать и направить туда, куда следует. А как вы относитесь вот к такой фразе, так в виде анекдота? Любят наши люди повторять: больной, проснитесь, примите снотворное. Примите снотворное. Я к этой фразе, она меня веселила в студенческие годы, до тех пор, пока не прошел курс на 3-м курсе клинической фармакологии. Так. Мы не пользуемся снотворными лекарствами. Да? У нас 21 век на дворе. Да вы что? Есть масса препаратов, у которых необходимо добиться равновесной концентрации. И те препараты, которые в простонародье называются снотворными, они называются анксиолитиками. То есть препаратами, которые прежде всего влияют на тревогу. И мы лечим тревогу, а не лечим сон. Потому как сон – это маркер во многих случаях психических расстройств. Поэтому мы, убирая тревогу, нормализуем сон. И в некоторых случаях необходимо разбудить человека для того, чтобы равновесная концентрация некоторых препаратов была такая, чтобы их эффективность была наивысшей.